качает молоко. Я ему там в миску налил, но получается что-то не захотел в миске, там получается с едой смешанной. И вот он в чистом ведре пьет. Вот он чистое животное самое. Да? Чистое животное любит. Пей, пей, пей давай. Лакай давай. Лакай. Давай, чтоб целое ведро выпил. А то не будешь большим котом.